Привет, дорогие друзья! Я сегодня делаю пирог без муки на сковородке. Пирог будет к обеду, очень быстро. Так, здесь у меня творожок 9%. В этот творог надо потереть кусочек сыра и порезать зелень. На сковородку кладем кусочек сливочного масла и наливаем растительное. Так, масло должно растопиться, ставим минимальную температуру 60 и занимаемся тем, что трем сыр на терке, на обычной грубой терке. Сыр потерли на терочке, пока он лежит в стороночке. Занимаемся зеленью. Зелень у меня тут петрушка, укроп и салатный лук. Все это надо мелко-мелко покрошить. Часть зелени отправили к творогу, а часть небольшую оставили для украшения. Чеснок, маленькие зубчики, давим ножом и тоже мелко нарезаем. Так, чеснок отправили к творогу и зелени. Просто перемешиваем. Все это с ложечкой. Теперь добавляем немного соли. Совсем чуть-чуть, потому что сыр у нас соленый. Творог с зеленью выкладываем на сковородку. Прибавляем мощности. И все это слегка обжариваем. Теперь берем просто руками сыр, выкладываем сверху на творог. Оставляем на 120 мощности пока. И занимаемся яйцами. 5 яиц, не слишком больших. Разбиваем в удобную емкость. Добавляем молоко. Просто вилочкой что-то вроде омлета делаем. Немножко тоже подсолили. Так, оставили все это дело. Теперь еще сливочное масло маленькими кусочками кладем на сыр сверху. Так, теперь на очереди пару помидор у нас. Их просто режем кружочками. Так, теперь выкладываем помидорки на будущий пирог. Вот так, чтобы красиво было. Посыпаем зеленью. То, что мы оставляли. Можно немножко совсем соли, чтобы помидоры не были пресными. И теперь заливаем яйцами. Под крышечку теперь. И ждем приготовления. Минут эдак 20. Свой пирожок без муки я выложила на блюдо, но вам не рекомендую этого делать. Это, в принципе, больше для съемок. А у вас пусть этот пирожок остывает на сковородке, так как ему нужна стабилизация. Сейчас ждем остывания, и чтобы он немножко стабилизировался. И тогда я выложу на тарелочку и покажу, как это выглядит. Мой пирог стабилизировался. Конечно, он больше похож на омлет, но это не омлет, далеко. Поэтому вот так выглядит мой сочный пирожок с творогом, сыром, помидорами и зеленью. А на этом все. Всем пока-пока. Приятного аппетита!